У сезоні 2013-2014 років одеський жіночий баскетбольний клуб Інтерхім Зюшор 2 вперше в історії нашого міста виборов бронзові медалі чемпіонату України. Підбити основні підсумки минулої національної першості ми запросили головного тренера Інтерхіму Ірину Щепакіну. Хотілось би, щоб чемпіон був посильніше, але в будь-якому випадку це перший бронзові медалі для нашого міста. Были шансы стать вторыми, но я думаю, что вот игры плей-оффа очень многие игроки вообще не участвовали никогда. Это тоже практика какая-то, поэтому были в шаге от серебряных медалей, но, к сожалению, стали третьими. Я хочу сказать, что в любом случае команда, по сравнению с прошлым годом, прибавила. Прибавили индивидуальный ряд игроков в командной игре. Ну, и сам коллектив. Вне площадки стал дружнее. Может быть, это все и сказывалось. Но если так учесть, что у нас практически все, не практически а все игроки, ну Катя Ковалева, которая была у нас, в общем-то, приехала, к нам уже второй год у нас играет все свои одесские воспитанники, поэтому я считаю, что это неплохой результат для команды на таком уровне играть и молодежь то есть, добавлялась где-то. В общем-то, хочется Олю Халиманчук. Ну, добавила она, видно по игре, так все, и в защите, и в нападении. Ну и каждый игрок, Наташа Колотовская, Женя Сивакова, я не хочу сказать, что так, как я хочу, чтобы они добавили. Но прогресс есть. Поэтому будем и молодежь, то есть девчонки с нами тренируются. Может быть, им еще рано входить в игру. Но и Мусиенко, и Карп, ну и есть еще ряд игроков, которые, в общем-то, я, я надеюсь на следующий сезон, что они тоже будут в команде. Сотрудничество с фирмой «Интерхим», что оно дало команде и будет ли оно продолжено? Я, конечно, очень благодарна Анатолию Семеновичу Редеру и вообще то, что есть такая компания, которая нам, в общем-то, помогает. У нас они помогают, как и первой лиги. Девушки в этом году стали четвертыми из 15 команд. Это Возраст самый старший 97 год рождения. Это старший возраст девушки, которые на первенстве Украины заняли второе место. И, в общем-то, это такая поддержка, которая, знаете, когда не думаешь, что, что, за, за, что есть те плечи, на которые можно опереться. И поэтому я очень благодарна и хочу сказать, что это бы очень, очень хотелось. Я надеюсь, что она и будет. І то у нас били розговор, і якщо будь все в порядку буде продовжатися сотрудничество. Баскетбольний клуб Інтерхім зю 2 буде продовжувати тренування до кінця травня. Потім одеські баскетболістки підуть на літні канікули та знову зберуться вже у липні, аби почати підготовку до нового чемпіонату України.